ему стучит, ну, какое-то расстройство. Возможно, у человека будет болеть голова. Возможно, в его жизни проиграется какой-то кошмар, страх. Он переживает из-за разрушенных отношений. Возможно, настоящая потеря и какая-то ситуация разрушения, опасная ситуация, погодные какие-то явления повлияют на человека. Но у человека завершается плохая полоса в жизни, и он получает результат. Возможно, кто-то до сих пор хочет выяснить с ним отношения и посягает на что-то его, на его достижение. Человеку предстоит общение с молодыми людьми и, возможно, быстрая дорога.